Рейерд Киплинг, дурак. Жил-был дурак. Он молился всерьез, впрочем, как вы и я, тряпкам, костям и пучку волос. Все это пустою бабой звалось, но дурак называл ее королевой роз, впрочем, как вы и я. О, года, что ушли в никуда, что ушли головы и рук наших труд. Все съела она, не хотевшая знать. А теперь-то мы знаем, не умевшая знать, ни черта не понявшая тут. Что дурак растранжирил, всего и не счесть. Будущность, веру, деньги и честь. Но леди вдвое могла бы съесть. А дурак, на то он дурак и есть. Впрочем, как вы и я. О, труды, что ушли, их плоды, что ушли, и мечты, что вновь не придут. Все съела она, не хотевшая знать. А теперь-то мы знаем, не умевшая знать, ни черта не понявшая тут. Когда леди ему отставку дала, впрочем, как вам и мне, видит Бог, она сделала все, что могла. Но дурак не приставил к виску ствола, он жив, хотя жизнь ему не мила. Впрочем, как вам и мне, в этот раз не стыд его спас, не стыд, ни упреки, которые жгут. Он просто узнал, что не знает она, что не знала она, и что знать она ни черта не могла тут.